Это тут разводили костер. Да. А как сказать костер по-испански? Fuego. Это огонь. Fuego – это огонь, а костер? Огера. А, да. Огера. Костер. Огера. А что у тебя в руках? Карбон. Ну нет. Карбон. Камень. Камень. Карбон. Это Камень, который поджали, и потом получился карбон. Подожгли. Но это карбон. Это все угольки. Карбон. А я написала свое имя. Угли. Уголь. Карбон.